свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia. Slava Bogu, slava Gloire à Bogu. Dieu. Isus Gospod i on na tronie. Jésus est Seigneur et il est sur son trône. Slava Bogu, slava Gloire à Bogu. Dieu. Bogu blag. Dieu est bon. I on prekrasny, on czudesny. Il Potem est pażol za merveilleux. kto w koridory, Et my sur- zachodzim i будем начинать наше собрание. Nous allons commencer notre culte. На самом деле я благодарен Богу за этот прекрасный день. En réalité, je remercie le Seigneur pour Я cette journée. благодарен Богу за то, что, знаете, когда ты ходишь с Богом, ты доверяешь Богу. Je remercie le Seigneur parce que quand tu marches avec lui, tu lui fais confiance. И я благодарен Богу за каждого из вас, которые смогли сегодня прийти. Je remercie le Seigneur pour chacun d'entre vous dans cet endroit. И мы будем начинать собрание. Et nous allons commencer notre culte. И прежде всего я просто хочу сказать, что на самом деле мы, которые пришли, мы не должны осуждать те, которые не смогли прийти. Et en réalité, j'aimerais dire que nous qui sommes là, nous ne devons pas juger ceux qui ne sont pas venus. Причины разные. Il y a différentes raisons. И слава Богу. Gloire à Dieu. Это детали, это дети. И нам нужно на самом деле увидеть, что Nous devons voir que мы не призваны к осуждению. nous ne sommes pas appelés à juger les И autres. мы не боги, чтобы почему кто не пришел тут. Кто-то, возможно, заболел. Et nous ne Non. sommes pas Dieu pour dire Заболел, qu'il ne pourrait pas venir. Peut-être qu'il est tombé malade. Просто, знаете как, ну просто заболел. Ну, Il est и tombé malade peut-être parce qu'il est tombé malade. нет связи ни с чем. Il n'y a pas une liaison, il n'y a pas un lien. Просто, знаете, мы люди, бывает, что человек, когда болезнь атакует и так далее. Поэтому Nous sommes des humains, il arrive que la maladie attaque une personne. важно, Ce qui est important, чтобы ни ты, ни я, мы не осуждали людей. que ce soit toi, que ce soit moi, que nous ne jugeons pas les Чтобы gens. мы не осуждали чужую веру. Et que nous ne jugeons pas la foi d'une autre personne. Потому что каждый поступает по вере своей. Parce que chacun agit selon sa foi. Амин. Amen. Вот кто-то понимает, что я с Богом я могу пойти, кто-то понимает, что лучше взять меры предосторожности. И так каждый поступает как он считает, как сказать, правильно в данной ситуации. Et chacun prend la décision selon sa foi. Il y a quelqu'un qui dit, moi je vais aller, je suis avec Dieu. Il y a d'autres qui vont dire que je vais être un peu à la maison, un peu plus sage, je vais rester. Но мы, которые Mais здесь, nous qui sommes là, будем молиться nous allons prier. и будем благословлять всех. Et nous allons bénir tout le monde. Амен. Amen. Пусть они также покушают рыбу, которую мы здесь получим. Et qu'ils mangent également le poisson que nous allons pêcher ici. Мы будем ходатайствовать. Et nous allons prier pour Будем призывать имя Иисуса Христа над каждым в церкви. Nous allons appeler le nom de Jésus-Christ sur tout le monde à l'église. Будем призывать кровь Иисуса Nous allons appeler le на sang de Jésus церковь, sur над l'église, каждым человеком, sur chaque personne, над каждой семьей, dans chaque над semaine, каждым ребенком. chaque Будем enfant. призывать кровь Иисуса Христа. Nous allons appeler le sang de Jésus-Christ. Амен. Amen. Бог благ. Dieu est bon. Бог прекрасен. Dieu est merveilleux. Бог чудесен. Dieu est Он miraculeux. великолепен. Et il est excellent. И Он здесь. Et il est ici. И Он здесь. Et il est ici. И Он здесь. Il est ici. И где Бог? Là où il y a Dieu, Там победа. là il y a la Где victoire. Бог? Là où il y a Dieu, Там нету страха. là-bas il n'y a pas la Где crainte. Бог? Là où il y a Dieu, Там уверенность. Il y a la Где confiance. Бог? Là où il y a Там Dieu, надежда. il y a Где l'espoir. Бог? Là où il y a Там Dieu, сила. là il y a Где puissance. Бог? Là où il y a Dieu, Там радость. il y a la joie. Амен. Amen. Амен. Ибо мы не приняли духа боязни, чтобы жить в страхе. Мы приняли духа усыновления, который мы вызываем Ава Отче. Et nous n'avons pas reçu l'esprit de crainte pour marcher de la peur. Nous avons reçu l'esprit d'adoption Аллилуйя! qui appelle Ты Abba. принял дух Tu as усыновления. reçu l'esprit d'adoption. Поэтому ты не ходишь под страхом. Voilà pourquoi tu ne marches pas dans la Ты peur, не dans la ходишь crainte. под паникой. Tu ne marches pas dans la panique. Ты ходишь перед Богом.
doroga. Tu marches devant Dieu. I ti radujesz o Bogie Twoim. Et tu te réjouis de ton Dieu. Halleluja. Halleluja. I давайте прострем свои руки. Nous allons élever nos mains. Простри свои руки, мы будем молиться. Élève ta main, nous allons Будем prier. благословлять имя Nous allons Господа. bénir le nom du О, Seigneur. аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Аллилуйя, мы благодарим Тебя, Seigneur, nous Господь. te remercions. Мы благодарим. Nous te Мы remercions. благодарим Тебя, Nous Господь, te remercions, за Seigneur, прекрасный день. pour cette Мы journée merveilleuse. благодарим Тебя, Господь, Nous te remercions, за Seigneur, этот потрясающий день. pour cette О, journée merveilleuse. Господь, за Твое присутствие здесь. Oh Seigneur, pour ta Господь, présence мы ici. благодарим за присутствие Nous te Твое. remercions pour ta Мы présence. благодарим за мир Твой, Nous te remercions pour ta который paix. в наших сердцах. dans nos cœurs. Мы благодарим Nous te за remercions Твою кровь, pour ton sang которой, Боже, мы покрыты. qui nous a Мы couverts. благодарим Nous te за remercions кровь Твою, Иисус, pour ton за sang, Твою Jésus-Christ. кровь, Pour ton sang. за Твою Pour кровь, ton sang. за Твою кровь. Pour ton sang. И мы провозглашаем Nous déclarons кровь Христа le sang du Christ над каждым из нас, Sur chacun d'entre над nous. нашими домами, Sur nos над maisons. нашими детьми, Sur nos enfants. над нашими семьями, Sur nos familles. над нашей церкви, Sur notre église. над нашими родственниками. Sur nos Мы membres de la призываем famille. кровь Христа Nous над appelons. нашими братьями и сестрами во Sur notre Христе. frères et sœurs Мы en говорим Jésus-Christ. кровь Христа. Nous disons le Мы sang говорим du Christ. кровь Иисуса. Nous disons le sang de Никакая Jésus. язва, Il n'y a никакая pas de болезнь. virus, il n'y a pas de Господь maladie. Бог, Seigneur Dieu. язва, Il n'y a pas de язва, maladie. Il n'y a pas de никакая virus. язва, Il n'y a pas de никакая язва. Aucun virus. Не сильнее крови Иисуса. Ne Нету peut le ничего sang de сильнее Jésus. крови. Il n'y a rien Мы de говорим plus кровь puissant. Иисуса Nous disons le sang de Jésus-Christ. над нашим городом, Il est sur notre ville. над этой страною, Sur ces pays. над всеми странами. Sur Мы говорим tous les pays. болезнь, Nous disons la немощь, Nous ты disons отступаешь. infirmité, que tu Мы идем laisses. против тебя, зараза. contre toi. Мы идем против тебя, Nous allons зараза. contre toi, Мы говорим, infirmité. остановись, Nous disons, остановись, arrête-toi. отступай. Arrête-toi, Во имя recule. Иисуса, Au nom de Jésus. отступай. Recule. Во имя Иисуса, Au nom de Jésus. отступай. Recule. Во имя Иисуса, Au nom de Jésus. отступай. Recule. Во Au имя nom de Иисуса, во имя Au Иисуса, nom de Jésus. во имя Иисуса. Au nom de Jésus. И мы говорим, Et nous disons всякое зло, et que всякая немощь, toute infirmité, всякая болезнь toute maladie преклонится перед именем Иисуса Христа. doit s'agenouiller devant И le мы nom de провозглашаем Jésus-Christ. исцеление, Et nous Божье déclarons исцеление la для guérison всех de Dieu братьев и сестер, которые атакованы sur nos frères et sœurs qui sont различными attaqués немощами. dans Мы говорим différentes исцеление infirmités. Божье. Nous disons la Мы говорим guérison de исцеление Dieu. Божье. Nous disons la Мы говорим guérison de исцеление Dieu. Божье. Nous disons la И guérison как de церковь прямо сейчас Maintenant, мы Et ходатайствуем. nous prions И мы pour говорим, tout le есть monde. исцеление. Nous disons la И мы говорим guérison. исцеление. Nous disons la Мы говорим guérison. исцеление Nous disons Божье. la guérison Мы de Dieu. говорим исцеление Божье. disons la guérison de И мы Dieu. молимся, Господь, Et nous prions, за людей Seigneur, по pour всему des миру, personnes которые dans tout le атакованы, monde, qui sont которые attaquées, уже болеют этой болезнью. et qui ont déjà Мы cette говорим через maladie. кровь Иисуса. Nous disons au Мы travers говорим du sang de Jésus, исцеление. nous disons la Мы говорим guérison. исцеление. Nous disons guérison. Мы говорим исцеление Nous disons Божье. guérison de Мы Dieu. говорим исцеление Божье. disons la guérison И мы de Dieu. разрушаем et nous détruisons всякий страх toute в crainte людях. dans les gens. Мы разрушаем всякий страх. Nous détruisons Мы идем toute против crainte. всякого духа страха. Nous Мы marchons идем contre против tout всякой esprit de паники. peur, toute Мы panique. идем против всякой паники, против Nous всякого allons страха. contre toute panique. И мы говорим, страх не имеешь места. Et nous disons que la Мы peur говорим, n'a pas sa страх, place. ты не имеешь места. La peur, nous Ты не disons que имеешь tu n'as pas la власть. place. Tu n'as pas Мы le pouvoir. изгоняем тебя. Et nous te Мы détruisons. изгоняем тебя через кровь Иисуса nous Христа. te chassons au Именем travers du sang de Господнем. Jésus-Christ, au Мы nom de разрушаем влияние страха. Et nous détruisons умах l'influence людей. de la crainte Мы sur les gens. разрушаем Nous détruisons влияние страха в умах людей. l'influence de la crainte dans И les мы esprits des говорим, gens. Et nous disons и мы говорим, Et nous disons, пусть страх отступает. que la crainte Пусть puisse страх reculer. отступает. Que la crainte Пусть puisse страх reculer. отступает. Que la crainte Пусть puisse страх reculer. отступает. Que la crainte puisse Во имя reculer. Иисуса. Au nom de Jésus. Пусть Дух победы Que торжествует. l'esprit de la Пусть victoire puisse победа avoir. торжествует. Que la Пусть victoire puisse победа prendre le dessus. торжествует. Que la Пусть victoire победа puisse prendre le dessus. торжествует. О, пусть победа Que торжествует. la victoire prenne le dessus. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Nous Иисус. te remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Царь царей. Nous te remercions, le roi des rois. Благодарим Тебя, Бог богов. Nous te remercions, О, le Dieu des dieux. величаем Тебя. Et nous t'élèvons. Спасибо Тебе, Господи. Merci, Seigneur. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Ибо мы ходим по сцению Et nous Твоим, marchons Господь.
sous Mu ta main. pakritika pasipatoa impakruva. Nous sommes couverts par ton couvre. Mu pakritika mu prosa za shishenita boyo. Nous sommes protégés par toi. Da Gospod. Oui, Seigneur. Mu smotrim na Тебя. Nous te regardons. Mu padimam nasz wzrok Nous niebieski. élevons nos yeux pour Откуда наша regarder le помощь? ciel. D'où viendra notre Откуда наше aide? покрытие? D'où viendra notre Откуда protection? наша безопасность? D'où vient notre Откуда наше sécurité? божественное здоровье? Là où vient Мы notre смотрим на guérison Тебя, divine. Господь, Nous te regardons, и мы Seigneur. благодарим Тебя. Et nous te И remercions. мы благодарим Тебя, Et nous te Господь. remercions, И мы Seigneur. благодарим, Et nous te remercions что мы ходим que nous marchons верою. par la foi. И наши слова, Et nos paroles, наши исповедания, notre déclaration, они исповедания веры. ce sont des déclarations de Они foi. слова веры. Ce sont les paroles Наши de foi. уста наполнены верой. Notre bouche Наши est уста remplie de la foi. наполнены верой. Notre bouche Наши est remplie de уста la foi. наполнены верой. Notre bouche est remplie de Благодарим la Тебя, foi. Nous Господь. te remercions, Seigneur. Благодарим Nous te и remercions. поклоняемся Et Тебе. nous t'adorons. Аллилуйя. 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 Alléluia. Амен. Amen. Аллилуйя. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Святые Божьи люди, Les saints de Dieu. прекрасно служить Богу. C'est merveilleux de servir le Seigneur. Прекрасно уповать на C'est Бога. merveilleux de faire confiance en Dieu. Прекрасно полагаться на защиту C'est от Бога. merveilleux de compter sur la protection Прекрасно de Dieu. хранить правильное исповедание в любых ситуациях. C'est merveilleux de garder une bonne déclaration. Чем наполнено N'importe сердце, то и будет на устах. Ce qui a rempli ton cœur, c'est ce qui va sortir de ta bouche. Ты не скажешь: о, dirai pas. я боюсь, а вдруг, типа, что в сердце у меня вера. Это ложь. Tu t'es pas dit que j'ai peur, on ne sait jamais, non. Ça veut dire que tu n'as pas la foi dans ton То, cœur. что в сердце, и то и на устах Ce выходит. qui est dans ton cœur, c'est ce qui sort dans ta bouche. Ты не должен бояться. Tu ne dois pas craindre. Ты не должен бояться. Tu ne dois pas craindre. Не бойся ничего. N'aie peur de rien. Не бойся ничего. N'aie peur de rien. Не бойся ничего. N'aie peur de rien. Страх под твоими ногами. La peur est sous tes pieds. Паника под твоими ногами. La peur est sous tes Не mains. бойся. N'aie peur pas. Не бойся. N'aie pas peur. Не бойся. N'aie pas peur. Не бойся. N'aie pas peur. Иисус, умирая на кресте, Il est mort sur la croix. умирая на кресте, Иисус понес на себя все наказание, все немощи, все болезни, все заразы. Et quand Jésus est mort sur la croix, il a pris tout ce qui devait être sur nous, tout péché, toute infirmité, toute maladie. Амен. Amen. Амен. Amen. Дорогие святые, Chers saints, это то, что хочет дьявол. c'est ce que le diable veut. Не дадим. И он через средства массовой информации уже ставит весь мир на колени перед страхом. Et il passe par les médias pour mettre tout le monde à genoux devant la crainte, la Но peur. кто-то должен иметь благую весть. Mais il y a quelqu'un qui doit avoir la Кто-то bonne должен nouvelle. иметь хорошие новости. Кто-то должен говорить добрую Il y a новость. quelqu'un qui doit dire une bonne Есть nouvelle. надежда! Il y a de Есть l'espoir. надежда! Il y a de Есть l'espoir. надежда! Il y a de l'espoir. Это добрая новость! C'est la bonne Это nouvelle. добрая весть! C'est la bonne Есть nouvelle. надежда! Il y a Это l'espoir. добрая весть! C'était la bonne Это nouvelle. добрая весть! C'est la bonne Есть nouvelle. надежда! Есть Il y a надежда! de Есть l'espoir. надежда! Il y a de l'espoir. Это добрая новость! C'est la bonne nouvelle. Это добрая весть! C'est la bonne nouvelle. Если не христиане, кто будет говорить добрую весть? Et si ce n'est pas un chrétien qui va amener la bonne nouvelle, Если не ты, кто принесет добрую весть? si ce n'est pas toi qui va amener la bonne nouvelle, Ты и я, toi et moi, мы должны быть теми людьми, nous devons être ces personnes которые, кто говорит, но послушайте, qui есть diront Бог. non, écoute, il y a Dieu. Все меры предосторожности принимай, но если Бог не защитит тебя, Toutes les mesures то sont ничего prises. не случится. Si Dieu ne va pas te protéger, rien te Эти не protéger ne va помогут, pas если faire. Бог не охранит. Tout ce que tu vas faire, les mesures que tu Напрасно prends, трудятся, если Бог не защитит. et tu travailles pour rien si Dieu ne protège pas. Есть Бог, Il y a Dieu, есть Бог. il y a Dieu. Поэтому, дорогие братья и сестры, Voilà pourquoi, chers frères et sœurs, дорогие святые, voilà pourquoi, chers то, saints, что в твоем сердце, ce qui est dans ton то cœur, и будет на языке. c'est ce qui sera sur ta То, что langue. внутри тебя. Ce qui Не est à l'intérieur de обманывай toi, никого, ни себя, ни других. ne te mens pas, Не ne говори, mens что pas я les autres. верю. Ne dis pas que je crois. Ну, знаешь, ну, Tu sais, внутри mais moi, все я верю. Да mais нет. dans le cœur, je crois. Non. Вера, которая внутри, выражается на устах. La foi qui est dans ton corps se transmet par ce que tu déclares. Амен. Amen. Амен. Amen. Вера, она на устах твоих.
La foi est sur ta bouche, dans ta bouche. Поэтому будь тем человеком, Voilà pourquoi sois cette personne который будет менять мнение. qui va changer ce que les gens disent. Да, я понимаю. Oui, je Ты говоришь, comprends. я, конечно, понимаю. Oui, ce que tu dis, je Но comprends. Бог защищает. Mais Dieu Бог protège. хранит. Dieu protège. Амен. Amen. Сейчас, значит, всем людям ты можешь говорить о Боге сейчас. Maintenant, tu peux parler à tout le monde de Dieu. Все. Это правильно. Принимай меры, предоставляю же. Oui, c'est bon de prendre des mesures. Только Бог. Mais seulement il n'y a И que они Dieu. с тобой соглашаются, да. И ils sont d'accord avec хотят toi. Бога не верят, теперь говорят, да, да, да. Même s'ils ne croient pas en Dieu, ils disent oui, maintenant, il n'y a que Dieu. Ты ему говоришь, надо ходить, я говорю, конечно, это понятно, надо принять меры. Но tu comprends avec moi que si Dieu ne protège pas, il dit, ah oui, oui, c'est ça. Ili tipendime sa mnou yesi Bog ni pomagajte, ni защищайте, да, это так. Поэтому Voilà pourquoi церковь, Église, церковь Божья, Église de Dieu, дорогие люди, дорогие верующие люди, chères personnes chrétiennes, дорогие верующие в Иисусе Христе люди. chères personnes qui croient en Jésus-Christ, У тебя есть Бог, tu as un Dieu который любит тебя. qui t'aime, У тебя есть Бог, tu as Dieu который говорит тебе, qui te dit, не бойся, n'aie pas peur, не бойся, n'aie pas peur, не бойся. Аминь. Не папа. И будем славить Его. nous allons Аллилуйя. l'adorer. Аллилуйя. Амен. Благодарим Тебя. Благодарим Тебя, Иисус, за все Твои обетования. Спасибо Тебе, что Ты живешь в нас, что Дух Святой живет в нас. И где Дух Господень, там свобода. Là où il y a Там l'Esprit свобода Saint, от la всякого liberté. страха. Il y a liberté О, de там toute свобода от crainte. всякого беспокойства. Liberté de tout Там désordre. свобода Il y a от мнения toujours этого avoir. мира. Que Амен. le monde n'en Мы a pas. благодарим Тебя. Nous te Мы remercions. благодарим Тебя. Nous te remercions. Мы благодарим Тебя, наш Бог. Nous te remercions, notre Dieu. Отец наш, благодарим Тебя. Père, nous te remercions. Господи, спасибо Тебе, Merci, Seigneur, что каждого из нас Ты хранишь в que совершенном tu protèges chacun мире. d'entre nous. Мы говорим в совершенном мире. Nous te dis que tu protèges nous dans la paix. Спасибо. Бог, Ты здесь, Ты среди нас, Господь. Склоняюсь я перед Тобой. Бог, Ты здесь, Ты ходишь среди нас. Тебе хвала, Тебе хвала. Скажи. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Бог, Ты здесь, касаешься сердец, Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, Ты исцеляешь нас, Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, Ты меняешь нас, Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, чтоб судьбы изменить, Тебе хвала, Тебе хвала. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто
чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто ты, наш Бог. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты каждый миг рядом. Ты каждый миг рядом. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты каждый миг рядом. Ты каждый миг рядом. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Бог, ты не оставляешь. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто ты, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто ты, наш Бог. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Ты среди нас, Господь, склоняюсь я перед Тобой. Бог, Ты здесь, Ты ходишь среди нас. Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, касаешься сердец. Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, Ты исцеляешь нас. Тебе хвала, Тебе хвала. Слава Тебе, Господь. Вся хвала Тебе, вся слава Тебе. Ты Бог сильный, Ты Бог творящий чудеса, Ты Бог исцеляющий. Спасибо Тебе, спасибо Тебе, спасибо Тебе, что в нас живет Иисус. Мы благодарим Тебя, мы благодарим Тебя, Господь. И в имени Иисуса есть всякая власть. Бог сказал, что я даю тебе всю власть. Всю власть. Он сказал, что ты будешь наступать на змей и скорпионов. И если что смертоносное выпьешь, тебе не повредит. Будешь возлагать руки на больных, и они будут исцеляться. И именем Иисуса ты будешь изгонять бесов. Мы благодарим Тебя, Бог, за всю власть, которую Ты дал нам в имени. Аллилуйя. Всевышний
согласи быть с нами. Иисус, Ты сам спустился к нам. Твоя любовь покрыла грех мой. Теперь мы вместе навсегда. Твое имя чудесно, Бог. Твое имя чудесно, Бог. Ты царь мой, Иисус Христос. Твое имя чудесно, Бог. Ни с чем не сравнить его. Твое имя чудесно, Бог Иисус, Господь мой. Твое имя чудесно, Бог Иисус, Господь мой. Из мертвых воскрес Ты, нет больше завесы, заставил умолкнуть грех и смерть. Триумф одержал Ты, и к жизни восстал вновь, не заглушить хвалы небес. Нет тебе равных, тебе нет подобных, сейчас и вовеки правь, Господь. Твое, Бог, все царство, Твоя, Бог, вся слава, Твое имя превыше всех имен. В Твоем имени сила, Бог, в Твоем имени сила, Бог. Ты царь мой, Иисус Христос. В Твоем имени сила, Бог, Ему покорится все. В Твоем имени сила, Бог Иисус, Господь мой. Нет тебе равных, тебе нет подобных, сейчас и вовеки правь, Господь. Твое, Бог, все царство, Твоя, Бог, вся слава, Твое имя превыше всех имен. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus.
Мы воздаем Тебе всю славу, Иисус. Nous te donnons toute la gloire, О, Jésus. Господь, Ты О, возвеличил Сеньор. имя Иисуса превыше всякого имени. Tu as élevé le nom de Jésus Твое имя au-dessus возвеличено de tous les превыше noms. всякого имени. Au-dessus de tout nom. Твое имя возвеличено превыше всякого имени. élevé Ты le просто nom de только Jésus. осознай, что имя Иисуса возвеличено превыше всякого Nous devons имени. reconnaître le nom de Jésus a été О, élevé au-dessus de спасибо tout Тебе, nom. Иисус. Merci, Seigneur. О, в имени Твоем сила, Бог. Il y a la О, puissance. Господь, спасибо Тебе. Oh Seigneur, merci. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Спасибо Тебе, Иисус. Merci, Seigneur. Спасибо. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Alléluia. В Твоем имени сила Бога. Il y a la В puissance Твоем dans ton nom. имени сила. Il y a la В puissance dans ton Твоем nom. имени сила Бога. Il y a Аллилуйя. la puissance dans ton О, nom. слава Богу святых. Oh, gloire à Dieu. Имя Бога нашего сила. Il y a la В Его puissance dans le имени nom есть de notre Dieu. сила. Dans son nom, il y a la puissance. Аминь. Amen. Дайте Богу большую славу. Acclamons pour le Дайте Seigneur. Богу большую славу. Donc une Аллилуйя. gloire au Seigneur. Аллилуйя. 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 Аминь. Прославили Amen. большое спасибо. Merci, Присаживайтесь, groupe d'Alliance. пожалуйста. Иисус на троне. Jésus est sur le trône. Иисус Господь. И Он здесь. Jésus est Seigneur. Еще раз я рад приветствовать каждого из вас. Je suis encore content de saluer chacun d'entre vous ici. И у меня сегодня другая тема, но есть такая статья, есть такая статья, я написал ее, она на Фейсбуке есть. J'ai un autre thème ici, mais j'ai un article que j'ai écrit. J'ai mis ça sur la page Facebook de l'église. Также на моей, на церковной Facebook есть. J'ai mis également sur ma page et sur la page Facebook de l'église. Просто если мы также можем поделиться, это было бы хорошо. То есть люди должны иметь другую новость, другую альтернативу. Но мы должны иметь альтернативные новости, святые. Et si nous pouvons les partager avec les autres, ça sera une bonne chose. Les gens doivent avoir une alternative de nouvelles. Я это не делаю, чтобы как бы себе стать популярным, это нет. Je ne le fais pas pour que je puisse être populaire, non. Нет. Non. Самое важное для меня это исполнять волю Божью. Ce qui est important pour moi, c'est accomplir la volonté de Dieu. Не вопрос популярности, нет. Ce n'est pas la question de la popularité. И поэтому не думай, что я поделюсь тем, что он делится, а он там будет известным. Да нет, не в этом. Ne pense pas si je partage ça, il sera populaire, non. Ne pense pas comme ça. Но ты можешь также véhiculer, ты также можешь, как правильно, благую весть, также можешь участвовать в распространении. Et tu peux également participer à véhiculer la bonne nouvelle. Есть тема, которую написал, так называется, не окажись слабым в день бедствия. Et il y a le thème que j'ai écrit, ne sois pas faible dans le jour mauvais. И я этим поделился также, попросил Юли поделиться в женской группе тоже. J'ai demandé également à Yule de partager dans le groupe des femmes. И есть тут печатная версия, я взял штук, 11-12 штук, вот есть. Если кто-то может взять для себя, просто взял, то есть они есть, в конце вы можете себе взять. Но я думаю, что будет хорошо. Il y a une version imprimée que j'ai faite ici. J'en ai au moins 11 exemplaires. Chacun de vous peut prendre. Je pense que ça serait une bonne chose. И если у вас есть социальные сети, Facebook, пожалуйста, делите, потому что мы должны иметь, люди должны иметь, ну не только, знаете, мы делимся там, там столько, там говорят так, мы этим делимся, там, эти страшилками делимся, но альтернативно мы не делимся. Et nous partageons sur nos pages Facebook ou bien les réseaux sociaux des mauvaises choses. On ne partage pas l'alternative. Поэтому, пожалуйста, это есть. Voilà pourquoi j'ai cet article. В конце можно будет, ну, тут штук 11 или 12 можно будет брать, ну, то есть это печатный вариант. À la На fin, vous Facebook pouvez тоже самое prendre есть. la version imprimée. C'est la même chose sur ma page Facebook et la page Facebook de l'église. И у вас есть WhatsApp и так далее, и так далее. Пожалуйста, делитесь тем, что у вас есть. Партажи, делитесь, это хорошая новость, делитесь, то есть там есть альтернатива, есть как мы должны вести себя как верующие, даже не верующие, это хорошая евангелизация. Делите информацию, пожалуйста, делитесь информацией верной. Cet article-là parle d'une alternative de ce qui se passe en tant que chrétien. Nous pouvons partager sur tous nos réseaux sociaux. Я также постараюсь, это мы опубликовали это в газете. Je vais essayer de faire qu'on puisse également publier ça dans le journal là où nous mettons la publicité. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Amen. Amen. И название моей темы сегодня. Le thème de ma prédication aujourd'hui. Не преклонись
pered istukanom. Ne te prosterne pas devant la statue. Nie preklanis pered istukanam. Ne te prosterne pas devant la statue. Nie preklanis pered istukanam. Ne te prosterne pas devant la statue. E ya uveren sto na samam diele iti iya muy budim sil na благословение. Je suis convaincu et toi et moi nous serons bénis aujourd'hui. Потому что, во-первых, мы в доме Божьем, Parce que d'abord nous sommes dans la maison de Dieu и Бог посещает всегда свой народ. et Dieu visite toujours son peuple. У Бога всегда есть что-то для своего народа. Dieu a toujours quelque chose pour son peuple. Амин. Amen. Поэтому я убежден, Voilà pourquoi je suis convaincu что и я буду благословлен, et moi je serai béni и ты будешь благословлен. et toi tu seras béni. И основная книга, или же книга, которая взята за основу этой проповеди, Le livre qui a été pris de base pour cette prédication, это книга пророка Даниила. c'est le livre du prophète Daniel. Это взято за основу. C'est ce qui a été pris comme texte de référence. Поэтому мы будем много читать, мы будем размышлять, будем рассуждать. Voilà pourquoi nous allons beaucoup prier, nous allons réfléchir là-dessus, méditer. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И основные события они будут происходить в 3 главе. Et les événements de base vont se passer dans le chapitre 3. Поэтому буду читать это 3 глава книги пророка Даниила. Je vais lire dans le livre du prophète Daniel à partir du chapitre 3. Ведь хорошо иметь свои Библии, да, видите, вот нет проекции, вот и все, и C'est une bonne Vous chose êtes- d'avoir sa Bible. Il n'y a pas la projection, vous voyez, c'est une bonne chose parce qu'on peut lire. В этой главе мы читаем о 3, так скажем, мужчинах. Dans ce chapitre, nous lisons, on parle de 3 jeunes hommes. Это Сидрах, это Мисах и Авденага. C'est Sédrac, Mishak et Abdenago. Но вообще-то их была компания, это их 4 вообще компания. En fait, leur équipe, leur campagne, c'était 4 jeunes gens. Потому что там еще Даниил. Parce que là-bas, il y avait encore Daniel. Но именно то, что мы будем обсуждать, или будем рассматривать, Mais seulement ce que nous allons voir maintenant, Даниил не настолько в этой истории не участвует. Daniel n'est pas tellement impliqué dans cette histoire. Потому что он был высокопоставленное лицо, Parce qu'il a été un haut placé и он отсутствовал во время этих событий, так скажем. et il était absent au moment de ces événements. Потому что Библия говорит нам, Parce que la Bible nous déclare, это в Данииле 2:49, что они занимали руководящие должности. et c'est dans Daniel 2,49 qui nous déclare que eux, ils occupaient les postes de responsabilité. Это были в Вавилонской области. C'était dans la province de Babylone. Это были благочестивые иудеи, C'était des Hébreux qui craignaient Dieu, которые имели от Бога специальные, имели знания и разумение всякой науки от Бога. Это Даниил 1:17. Et Daniel 1,17, ils avaient la connaissance et ils avaient des capacités de la part de Dieu. Поэтому Даниил был как бы большой руководитель, но потом он и своих друзей три тоже помог, они тоже стали близкими руководителями. Parce que voilà pourquoi Daniel était un des grands responsables. Il a également aidé ses 3 amis qui sont devenus avec lui comme des responsables aussi. И в истории, которую мы читаем с вами, Dans l'histoire que nous lisons avec vous, царь Навуходоносор, le roi Nabucodonosor, он соорудил большой статую или истукан, очень большой. et il a fait construire une statue, une grande statue. И соорудив это, он
prikazali, to jest byli razoslani, byli objawleni, что все народы, когда при звуке труб и так далее, должны были преклониться или же поклоняться этому истукану. Et après avoir mis en place cette statue, il a envoyé un décret que tous les peuples, entendant le son des instruments, devraient se prosterner devant cette statue. И если мы говорим о всех народах, конечно, подданные самые первые должны были поклоняться. Et si nous parlons de tous les peuples, tous les citoyens de ce pays, c'est d'abord les premiers qui étaient citoyens de cette province qui devaient se prosterner. А руководители тем больше. Et ceux qui occupaient des postes de responsabilité à plus forte raison. Они должны были преклоняться, когда был звук труб, там, когда был момент, когда должны были играть инструменты и так далее, звук труб, и когда это все услышали об этом, они должны были преклоняться, так скажем. Et voilà pourquoi toute personne qui devait entendre le son de l'instrument, il devait se prosterner devant la statue. Amen. Amen. Вот, именно вот в этой обстановке Et c'est dans ces circonstances, мы будем рассматривать нашу историю. nous allons voir notre histoire. Конечно, в наши дни, это как бы мы слышим об этом, нам как бы странно, как это царь может как подняться и взять такой себе золотой истукан, такой смысл, зачем? Et dans nos temps, bien sûr que ça peut sembler être insensé, comment un roi peut s'élever et faire monter une statue en or. Но он обладал абсолютной властью. Mais il avait le pouvoir absolu. Поэтому никто бы не посмел идти против его распоряжения. Voilà pourquoi personne ne pouvait aller contre les destins du roi. Повторяю название нашей темы. Je répète le thème de notre prédication. Не преклоняйся перед истуканом. Ne te prosterne pas devant la statue. Не преклоняйся перед истуканом. Ne te prosterne pas devant la statue. Итак, Et voilà, читаю. je lis Даниил 3 главу. le livre du prophète Daniel, le chapitre 3. Тут очень много здесь читать, я просто возьму как бы отрывками. Il y a beaucoup de choses à лire ici, je prendrai certains passages. После того, как было объявлено о том, что все должны обязательно, в обязательном порядке преклоняться истуканам при звуке, как только будет услышан звук, Après qu'il a été décrété que toute personne, s'ils entendent le son des instruments, devait se prosterner devant cette statue, тогда и начинается наша история. c'est là où commence notre histoire. 5 стих, 3 глава. Je lis à partir du verset 5, le chapitre 3 de Daniel. В то время, как услышите звук трубы, свирели, цитры, Au moment, цевницы, гуслей и симфоний, и всяких музыкальных орудий, подите и поклонитесь золотому истукану, который поставил царь Навуходоносор. au moment où vous entendrez le son de la trompette, du chalumeau, de la cithare, de la sambuc, de la pestarium, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments, vous vous prosternerez pour adorer la statue d'or que le roi Nabucodonosor a dressée. И 6 стих. Et le verset 6. А кто не падет и не поклонится, тот час брошен будет в печь, раскаленную огнем. Quiconque ne se prosternera pas et n'adorera pas la statue sera jeté à l'instant au milieu de la fournaise de feu ardent. Поэтому, когда все народы услышали звук трубы, свирели, цитры, цевницы, гуслей и всякого рода музыкальных орудий, то пали все народы, племена и языки, и поклонились золотому истукану, который поставил Навуходоносор царь. C'est pourquoi au moment où tous les peuples entendirent le son de la trompette, du chalumeau, de la cithare, de la sambuc, de la pestarium et de toutes sortes d'instruments, tous les peuples, nations et les rois et les langues se prosternent, adorent la statue d'or qui avait dressé le roi Nabucodonosor. Amen. Amen. Итак, Et voilà, есть указ, il y a un décret, есть правила, как себя вести при звуке, il y a des règles comment on doit agir quand on entend le son. и также
Et également, parallelna parallèlement, uje pakazana il est déjà montré что будет, если не преклонишься. То есть, какие меры будут приняты по отношению к тем, которые не согласятся преклониться. il a été montré parallèlement quelles sont les conséquences qui arriveront à des personnes qui ne vont pas se prosterner. Это для того, чтобы больше устрашить людей. C'est pour faire encore peur à des gens. И люди понимали, что Навуходоносор не шутит. Et les gens comprenaient que Nabucodonosor ne joue pas. И кроме этого, эта вилла во время пленения, то есть все народы, они были не у себя, это было во время пленения. Et à part cela, c'était le temps de l'esclavagisme que tous les peuples ne se trouvaient pas chez eux. Поэтому не послушаться Voilà pourquoi ne aller contre ce décret, был уже показан, что будет. c'était déjà montré qu'est-ce qui va arriver comme conséquence. И поэтому, когда эти все инструменты начали играть, Voilà pourquoi tous ces instruments, quand ils ont как мы commencé à прочитали с вами jouer, здесь, comme nous avons lu ici, написано, что и то пали все народы, il est écrit que tous les peuples se prosternèrent. племена и языки, и поклонились. Les nations, les langues se prosternèrent. Все поклонились истукану. Tous se prosternèrent devant la statue. Понятно, что я беру эту историю C'est compréhensible que je prends cette histoire просто как аналогию. comme une analogie, Потому что сейчас перед нами никто не воздвигает или же не сооружает какого-то большого золотого истукана. Физически мы не видим. parce que maintenant, physiquement, nous ne voyons personne en train de dresser une statue, une grande statue en or. Но я хочу сказать сегодня, Mais je vais dire aujourd'hui, не преклоняйся перед истуканом под названием, под именем страха. aujourd'hui, je te dis, ne te prosterne pas devant la statue qu'on appelle la peur, la crainte. Амен. Amen. Не преклоняйся перед таким истуканом. Ne te prosterne pas devant cette statue. Потому что есть Parce qu'il y в a, наши дни dans nos temps, те, как правильно сказать, некоторые области, которые имеют много сил. certaines provinces, certaines sphères qui ont beaucoup de puissance, Некоторые сферы, которые имеют много сил. certaines sphères qui ont beaucoup de puissance. И одна из таких сфер – это сфера интернет. Une de ces sphères, c'est la sphère de l'Internet. Амен. Amen. Никто из нас не сегодня не сможет отвергнуть силу интернета. Personne d'entre nous ne peut refuser aujourd'hui l'influence ou bien la puissance de l'Internet. Я не помню, кто сказал об этом, но, возможно, Стив Джобс. Мне кажется, я не помню точно кто. Je ne me rappelle pas qui avait déclaré ce qui suit. Je pense que c'est Steve Jobs. Он сказал, что через 20 лет я смогу поменять мышление людей. Il a dit, dans 20 ans, je pourrais changer la mentalité des gens. И то, что сейчас мы проходим в наши дни, в это время, Et ce que nous vivons maintenant dans nos temps, никогда такого еще не было. il n'y a jamais eu quelque chose de semblable dans l'histoire. Почему? Pourquoi? Ну, потому что сегодня сила интернета, все происходит онлайн. Parce que maintenant, la puissance, l'influence de l'Internet se passe en ligne. Сия минутно, сия секундно. En ce moment, la même minute, la même seconde. Вот наш современный Навуходоносор. Voilà notre Nabucodonosor des temps modernes. Кто владеет Celui qui possède этой силой, cette puissance, тот и направляет умы людей. et c'est celui qui contrôle ou bien qui dirige l'intelligence des gens. Я не против интернета. Je ne suis pas contre l'Internet. Я говорю, кто владеет? Je dis que celui qui possède, qui a l'influence dessus, Он и влияет на средства массовой информации. c'est celui-là qui influence les médias sociaux. И средства массовой информации Et les médias sociaux, сегодня формируют, как мыслят люди, как мыслят люди. maintenant, elles forment, elles changent, montrent aux gens comment les gens doivent réfléchir. Конечно, я не о тебе речь идет. Bien sûr, je ne parle pas de toi.
я о других. Je parle d'autres. Средства массовой информации Les médias sociaux, в наши дни, en nos temps, они, как в коробке, они решают, что тебе подать и что тебе не подавать. c'est comme s'ils sont dans un carton, décident qu'est-ce qu'on va te donner et qu'est-ce qu'on va pas te donner. Они решают, Ils décident как настроить население, comment diriger la population, как настроить умы людей. comment proclamer l'intelligence des gens. На сегодняшний день, Aujourd'hui même, конечно, это с болью мы узнаем эти цифры, потому что какая разница, даже один человек погиб, или один, или два, нет разницы, человек один, это уже больно. et c'est avec beaucoup de mal que nous apprenons tous ces chiffres des gens qui sont morts, Но décédés. цифры уже за тысячами идут. Mais les chiffres sont maintenant au-dessus de 1000. И страшно. Et c'est vrai, on a vraiment la crainte. Страшно не в смысле страха, как боязнь, но это не может, тебе не можешь радовать, потому что это же люди, это же даже один человек, это человек. Et ça ne peut pas réjouir parce que ce sont des personnes qui sont décédées, même une seule personne. Mais quand on dit qu'on a peur, ce n'est pas dans le sens qu'on a la crainte de cela. Конечно, мы соболезнуем Bien sûr que nous compatissons с теми, которые потеряли близких и так далее. avec ceux qui ont perdu les proches, И etc. мы молимся за тех, которые охвачены этими болезнью и так далее. Et nous prions pour ceux qui ont cette maladie. Но Mais в истории цивилизации dans l'histoire de la civilisation, неужели это самая страшная ситуация или же чума, которая уводила людей? est-ce que c'est ce qu'il y a de plus catastrophique ou bien la peste qui a emporté les gens? Сколько людей умирали от голода? Combien de personnes sont décédées de la famine? Сколько людей умирают от самоубийства? Combien de personnes se sont suicidées eux-mêmes? Сколько людей насилуют? Combien de personnes ont été violées? Столько детей продают сейчас торговлей органами, столько творится. Combien d'enfants sont vendus? Maintenant, on vend même les organes des enfants. Просто нету онлайн, C'est pas en ligne, нету нету прямой, диффузион, нету прямых, не транслируется, как сейчас транслируется все это. il n'y a pas une transmission qui se fait en ligne comme maintenant ça se fait. До сих пор есть части планеты, где люди от голода умирают. Jusqu'à présent, il y a des endroits là où les gens meurent, décèdent de la famine. Есть. Il y en a. Где мы это смотрим везде, где мы читаем, где мы смотрим онлайн-то нету. Où est-ce que nous lisons cela? Où est-ce que nous voyons cela en ligne? Non, on ne le voit pas. Я не говорю, что плохо то, что эти новости есть, но подача приходит со страхом. Je ne dis pas que ces nouvelles n'existent pas, mais la manière dont ils sont donnés avec une certaine crainte, une peur. Столько воинов сейчас. Combien il y a de guerres maintenant? Межнациональных воинов. Сколько людей погибают каждый день, взрываются. Дети остаются без родителей, все. Столько их сейчас. Combien de guerres entre les nations? Et, il y a des enfants qui deviennent maintenant orphelins. Об этом 1, 2, 5 журналистов пишут, и все. De cela, 1, 2, 3, 5 journalistes parlent de ça et c'est tout. Потому что Parce que эта новость, она сейчас не, как называется это, не актуальна, cette nouvelle n'est pas maintenant actuelle, d'actualité. не раздувают, не в тренде. Да. Оно не в тренде. Спасибо. Ce n'est pas ce qui est à la mode maintenant. Оно не в тренде. Ce n'est pas ce qui est à la mode. С голода умирали? Ну, умирают, как бы... Oui, là, il est décédé, oui, il est décédé. С голода люди умирали, ну. De la famille, les gens sont décédés, oui. И сейчас каждый знает, Et maintenant, chacun sait
с открытием интернета, avec l'Internet ouvert, с доступом, который каждый имеет, avec l'accès que chacun peut avoir, каждый может говорить все, что он хочет. chacun peut dire, déclarer ce qu'il veut. Просто поставь камеру Juste mettre la caméra и говори, что ты хочешь. et parle, déclare tout ce que tu veux. И чем страшнее то, что ты скажешь, Pire que ce que tu diras тем fera больше peur, просмотров. il y aura plus de personnes qui vont regarder, suivre. Вот дожили мы. Voilà jusqu'où on vit maintenant. Сейчас, если будет новость, Maintenant, s'il va y avoir une nouvelle, что там, que là-bas, я не буду говорить, нашли 5 человек в одном доме с этим вирусом, поверьте, просмотров и как люди будут партажить, как вот, за час, там за 1000 будут. et si jamais on y a une nouvelle qui dit que dans telle maison, il y a 5 personnes, vous allez remarquer qu'il va y avoir beaucoup de partages. Facebook, et sur share, Facebook, partout, screenshot, sur tous les médias sociaux. Все. Tout le monde va partager cela. Почему? Pourquoi? Ну, потому что грехом ум человеческий, ум он извращен. Pourquoi? Parce que le péché, au travers du péché, l'intelligence de l'homme a erroné. Добрых новостей мы не так хотим знать, не так хотим читать, не так хотим. Но то, что плохо, не то, что я хочу, оно само собой тянет и тянет. Et ce qui est des bonnes nouvelles, nous ne voulons pas. Mais ce qui est des mauvaises nouvelles, ce n'est pas que nous on veut, mais ça nous attire elles-mêmes. И люди все охвачены паникой. Et tout le monde est tenu par la panique. Цель дьявола, L'objectif du diable, цель этого Навуходоносора, l'objectif de ce Nabucodonosor, это чтобы все преклонились перед этим страхом. c'est pour que tout le monde puisse se prosterner devant cette peur. И как вижу, Et comme je vois, где-то у него получается, quelque part, il réussit à faire cela, но не с нами. mais pas avec nous. Амен. Amen. Амен. Amen. Не только потому, что мы, но есть C'est pas много parce que людей. non, il y a Просто beaucoup de говорю, personnes. страх, La peur, la crainte, страх, la peur, страх, la peur, страх. la peur. И в это же время, En ce même temps, как говорится, у кого, как я забыл выражение, я хотел бы сказать, это помешало, когда придет, я скажу. У кого горе, у кого праздник. et comme on dit en même temps, кому война, вот. Из этой серии, то есть в то же самое время люди, которые об этом говорят в интернете, на ютубе, некоторые на это зарабатывают, потому что сейчас можно зарабатывать на ютубе количеством просмотров. et maintenant, comme il est dit, celui qui a le malheur, l'autre à la fête, il y a des gens qui profitent de ces nouvelles pour faire de l'argent et par rapport au nombre de vues. И он знает, Et il sait. что сейчас это то, что в тренде. Et que c'est maintenant ce qui est à la mode, ce que les gens veulent Поэтому, entendre. чтобы тебе иметь много просмотров, Voilà pourquoi pour avoir beaucoup de vues, но сейчас скажи, что вот в том доме есть 10 человек, у них спид. Ну, dis maintenant que dans cette maison, il y a 10 personnes qui ont le sida. 3 просмотра. Il y aura peut-être 3 vues. И то это ты, твоя жена и твой ребенок. Et ça sera toi, ta femme et ton enfant. Потому что это оно не актуально, Parce que ce n'est pas d'actualité. не модно. Ce n'est pas à la mode. Там застрелили человека. Là-bas, on a tiré sur une personne. Сейчас эти новости, вы понимаете, то есть они обесценились. Et maintenant, ces nouvelles n'ont plus de valeur. Самая главная новость La nouvelle la plus importante à la mode, – коронавирус. c'est le coronavirus. Это слово знают все, уже не весь мир, но это сейчас в интернете самое популярное слово сейчас по всему миру – коронавирус. Dans l'Internet, le nom de coronavirus est connu par tout le monde, c'est ce qui est devenu le plus populaire. Хотя некоторые не знают, это что такое. Bien que d'autres personnes ne savent pas c'est même quoi.
Хорошо. Я посмотрел один журналист в Африке интервью. Так как бы... J'ai regardé l'interview d'un journaliste en Afrique. И журналист, как знаете, спрашивает у одной девчонки. Il demande à une fille, А ты не боишься коронавируса? tu n'as pas peur du coronavirus? Дети. Mais c'est les enfants. Но ее ответ. Sa réponse? Не, если все сделать правильно, с протекцией, с защитой, то не будет ничего. Et si Ну, tout вы se поняли. fait très bien avec la protection, il n'y aura absolument rien. Я не знаю, как сказать так, чтобы... Ну, Vous avez compris. если купить протекцию, поставить протекцию, то не будет. Si jamais il faut se protéger, il n'y aura absolument rien. Я не знаю, вы поняли, хорошо, ладно. Vous avez compris. То есть, Ça veut dire, самое важное, это слово есть. ce qui est important est qu'il y a ce mot. Но в это же самое время, En ce même temps, экономически, du côté économique, кто-то богатеет. il y a quelqu'un qui s'enrichit. Мы должны понимать, знаете, смотрите, шире. Nous devons regarder de façon globale, générale. И я убежден, Et je suis convaincu, после этой ситуации, après cette situation, после того, как все эта ситуация, как сказать, ну, рассосется, après que cette situation va se calmer, мы увидим даже в мировой политике nous allons voir dans la politique mondiale рейтинг стран экономически, мы увидим передислокация сил. et nous allons voir dans les statistiques économiques, nous allons voir qu'il y a des grandes différences. Потому что в это время мы с вами читаем коронавирус здесь, там скупаются большие империи фармацевтических, то есть много вещей дешевеют, раскупаются, то есть есть вещи, которые в это время также искусственно подают также. Et nous lisons avec vous que là-bas, il y a le coronavirus, il y a beaucoup d'impériales, de grands magnats de pharmaceutiques qui vendent les produits et ça devient moins cher également. После этой ситуации, Après cette situation, потому что конец будет. bien sûr qu'il y aura une fin à cela. Скоро конец будет. Très bientôt, il va y avoir la fin. Потому что в это время они хотят нажиться по максимуму. Seulement en ce temps, ils veulent en profiter au maximum. Есть бизнесы, которые упадут. Et il y a des affaires qui vont tomber, le business Но va есть tomber. бизнесы, которые поднимутся. Il y a un business qui va s'accroître. Потому что сейчас они уже теперь работают над тем, что после коронавируса. То есть они уже знают, что вот конец, теперь уже после, что предлагать людям. Et maintenant, ils travaillent sur ce qu'ils vont proposer à des personnes à la fin du coronavirus. Поэтому Навуходоносор, Voilà pourquoi Nabucodonosor, то, что мы прочитали, de tout ce que nous avons lu, он поднял истукан. et il a dressé une statue И все должны были преклониться. et tout le monde devait se prosterner. Сегодня Aujourd'hui, цель дьявола, l'objectif du diable, цель Навуходоносора в этой ситуации, l'objectif de Nabucodonosor dans cette чтобы situation, все ходили и жили страхом. est que tout le monde puisse marcher et vivre avec la peur. Чтобы паника была всеместно. Et que la panique soit de façon généralisée. И чем страна развита, чем больше страна развита, Plus que le pays est développé, чем беспрецедентные меры приняты. plus ils prennent des décisions ou bien des mesures dramatiques. Конечно, мы не против того, что правительство примет какие-то меры. Bien sûr que nous ne sommes pas contre que les gouvernements prennent des mesures. Они примут меры предосторожности. Ils prennent des mesures d'attention. Почему? Pourquoi? Потому что не знают, что делать. Parce qu'ils ne savent pas qu'est-ce qu'il faut faire. Вот. Voilà. Они просто не знают, что делать. Ils ne savent pas qu'est-ce qu'il faut faire. И в этой истории мы прочитали с вами. Et dans cette histoire que nous avons lue avec vous, Когда был издан указ, et quand le décret a été mis, все преклонились. et tous se sont И prosternés, написано здесь, il est écrit ici, как сказать, о
у наших троих. De nos 3 amis, Все ищу, где читать, где не читать. je vois seulement où lire, par où commencer. 11 стих. Le verset 11. А кто не падет и не поклонится, тот должен быть брошен в печь, раскаленную огнем. Et que quiconque ne se prosternera pas pour l'adorer sera jeté au milieu de la fournaise de feu ardent. И 12 стих. Et le verset 12, Написано, il est écrit, есть мужи иудейские, которых ты поставь, то есть дают отчет Навуходоносору. ici on donne le compte rendu à Nabucodonosor, on disait, il y a des juifs que tu as proposés aux affaires, Которых ты поставил над делами страны Вавилонской, que tu as proposés aux affaires de la province de Babylone, Седрах, Мисак и Авденаго. Sédrac, Misak et Abdenago. Эти мужи не повинуются повелению твоему, царь, богам твоим не служат, и золотому истукану, который ты поставил, не поклоняются. Ces hommes-là n'ont pas d'égard pour toi, ô roi. Ils ne servent pas tes dieux et ils ne se prosternent pas devant la statue d'or que tu as dressée. То есть есть люди, которые говорят царю, царь, Il y a des gens qui disent au roi, qui disent ô roi, и они показывают, et ils montrent что эти люди, они иудеи, que ces gens, ce sont des juifs, то есть рабы, ce sont des которые esclaves были взяты из пленения. qui ont été pris de l'esclavagisme. Два, это высокопоставленные лица. Deuxièmement, ce sont des personnes que tu as placées aux affaires. А мы с вами говорили, что указ царя высокопоставленные должны были те, которые первые должны были поддержать. Et nous avons dit avec vous que le décret du roi devait être supporté, soutenu par des personnes qui étaient en poste de То есть здесь responsabilité. эти люди показывают, Ici, ces gens montrent, что, послушай, царь, écoute-moi, roi, эти иудеи, ces juifs, hein, они хотят, ты им доверил. bien que tu leur as fait confiance, Ты им дал высокие места. tu leur as donné des postes de responsabilité, Они не повиновались твоему указу. ils n'ont pas d'égard à ton décret. Им все равно, что ты написал. Ils n'ont pas d'égard à tout ce que tu écris. Царь это услышал. Как? Le roi a entendu, il a dit, quoi? Указ, который я издал, они не повинуются. Le décret que j'ai donné, ils sont point d'égard à ça. И я хочу тебе, дорогой брат, дорогая сестра, сказать. Je veux te dire, chers frères, chères sœurs, Ты не обязан пойти, как идет весь народ. tu n'es pas obligé de marcher comme marche toute Ты la не обязан population. поклоняться, как все поклоняются Tu n'es страхом. pas obligé de prosterner comme tout le monde prosterne maintenant. Ты не обязан жить в страхе. Tu n'es pas obligé de vivre dans la crainte Ты et не dans la peur. обязан жить в панике. Tu n'es pas obligé de vivre dans la panique. Образованные люди, Des gens qui sont instruits, канадцы, les Canadiens, и не только они, и, так скажем, и иммигранты, все вместе. pas juste les Canadiens et les immigrants, tout le monde ensemble, Они дерутся. ils se battent. Они уже на слова, они уже вот чуть ли до рук не доходят. Les choses sont arrivées jusqu'à ce qu'ils veulent porter les mains sur les autres. За что? De quoi ils se battent? За туалетную бумагу. À cause des papiers de toilette. Вот. Тебе об этом рассказали позавчера, ты сказали, да ты что, шутишь что ли? Si on te l'avait dit quelques jours de cela, tu allais dire quoi? Tu te moques ou bien quoi? Почему? Pourquoi? Потому что страх пришел. Parce que la peur est venue. Паника пришла. La panique est venue. И они добились своего. Et ils ont arrivé à leur but, à leur objectif. Это изоляция. C'est l'isolation. Чтобы перестали быть социальными. Pour que les gens ne soient plus sociables. Каждый в свой угол. Chacun est dans son coin. И страх, когда так, страх еще имеет больше сил, Et quand c'est comme ça, la peur a encore une grande puissance чтобы влиять на тебя. pour influencer sur toi. Потому что, когда каждый в свою сторону, Parce que quand chacun est dans son coin, откуда они питаются? d'où ils vont recevoir de la nourriture ou bien de l'information, От Навуходоносора, ils нашего vont le времени, recevoir de notre Nabucodonosor, от интернета. de l'internet,
Atam Et là-bas, kama utanujni like. il y a quelqu'un qui a besoin d'avoir des likes. Poetamu Voilà pourquoi on te padas novos katori yemu vui gadna sichas padas. il va te donner des nouvelles pour lesquelles c'est profitant pour lui maintenant. Чем ты будешь в одиночке, чем тебе страшнее будет. Plus que tu seras dans ton coin, plus tu auras encore plus peur. Вот цель Навуходоносора. Voilà l'objectif de Nabucodonosor. И эти три, Et ces trois, Седрак, Мисак и Авденага, Sédrac, Misak et Abednego, они сказали, мы не будем поклоняться. ils ont dit, nous n'allons pas Мы не будем prosterner. преклоняться. Nous n'allons pas nous prosterner. Мы не будем жить в страхе. Nous n'allons pas vivre Мы dans не la будем crainte, dans la бояться. peur. Nous n'allons pas И я avoir peur. хочу, чтобы в этом зале были Седрак, Авденага и Мисак здесь. Je veux que dans la salle, il y ait des Sédrac, des Я Misak хочу et видеть des таких людей Abednego здесь, Je veux voir которые скажут, qui diront, мы не отвергаем проблему. nous ne refusons pas qu'il y ait des Мы знаем, problèmes. что оно есть. Nous savions que ça Но мы не existe. хотим жить в страхе. Et nous ne voulons Мы pas не хотим vivre жить dans в la peur. панике. Nous ne voulons pas Мы vivre не dans la хотим panique. чуриться, чур. Nous ne voulons pas avoir peur. Амен. Amen. Будь таким человеком. Sois ce genre de personne. Но мы понимаем, что это не просто, когда общественное мнение намного больше, и ты там свой голос хочешь пихнуть. Et nous savons que ce n'est pas facile quand toute la population, quand toute la société parle de cela et toi tu donnes une petite voix. Как я читал, Comme j'ai lu, у кого-то на, как его, на Фейсбуке, кто поделился. quelqu'un a partagé sur sa page Facebook, Из нашей, сейчас. un de Лена, nos- наверное. je pense que c'est Lena. Мне кажется, что Лена. Je pense que c'est Lena. Там что такое разговаривали в самолете, я не помню. Мне кажется, Il y avait une communication comme ça или dans в l'avion. самолете, Et ils étaient dans l'avion, как две женщины разговаривают, да? comme deux femmes se parlaient entre elles. Стюардесса наклоняется к пассажиру и говорит, и она кашляет. Et stewardess s'incline vers la passager Et et elle elle кашляет. tousse. Elle tousse. И та говорит, я не помню ситуацию, типа, что кашляет, а что такое? Говорит, не, у меня у меня туберкулез. Слава Богу, что хоть не коронавирус. Et quand elle s'est inclinée, elle a toussé vers la passagère. La passagère dit, pourquoi tu tousses? Elle dit, non, mais j'ai la tuberculose. Elle dit, oh, gloire à Dieu, ce n'est pas le coronavirus. Вот, до какой степени, вы понимаете? То есть, Voilà jusqu'à quel point on est arrivé. позавчера тут кашляй, скажи, что у меня туберкулез. Скажи, «Эй!» Avant-hier, ici, si tu toussais seulement, tu disais la tuberculose, on va dire, hey, va de loin. Сегодня, о, Aujourd'hui, on dit, oh, хорошо. c'est une bonne chose que... Сейчас даже не то, что кашляет. Maintenant, là, c'est même pas que tu dois Я тут tousser. проповедую, даже боюсь кашлять. Mais moi, ici, qui est en train d'apporter la prédication, j'ai peur de tousser. Даже если вдруг, что я уже сам как-то... Même s'il y a quelque chose, moi-même, si j'avale déjà. Потому что если начну кашлять, сказать, эй, пастор! Parce que si je tousse, on dit, oh, pasteur. Даже на работе сейчас. Même au travail maintenant. Простите. Легче Pardonnez-moi. выпустить воздух с другой стороны, чем кашлять. C'est mieux de faire sortir de l'air de notre côté que de tousser. Amen. Вы простите, но... Pardonnez-moi. То человек скажет, о, нормально, это бывает. Il dit, non, ça va, ça arrive. Ну, правда. C'est la vérité. То есть, он тебе, хотя Il me dit, воняет, non, c'est все, он потерпит. Ну, Bien que бывает, мы ça все люди. sent mauvais, dis non, c'est bon, nous sommes кашлять. des humains. Mais maintenant, essaie un peu de tousser. Вот. Ну, как бы это... Ну, это жизнь. C'est la vie. Поэтому Voilà pourquoi, это просто идет сейчас пандемия. Не пандемия болезни, а пандемия именно страха уже. maintenant, c'est la pandémie. Ce n'est pas la pandémie de la maladie, mais la pandémie de la crainte, de la peur. Тут нужно именно рассматривать пандемию. Не болезнь, а уже пандемия страха идет. Ici, il faut regarder la pandémie, pas de la maladie, mais plutôt la pandémie de la peur. Всех боятся. Tout le monde a peur de tous. Только ты... Si tu commences seulement à tousser, dis, Самое лучшее место, чтобы кашлять, даже если вдруг в дороге зайди, найди в туалет, там никого нету.
Le meilleur endroit que tu peux tousser si tu en veux, c'est rentrer dans les toilettes, tu tousses et puis tu ressors, tu continues ton chemin. Vous comprenez comment maintenant nous vivons maintenant? Et est-ce que vous pensez que c'est ça la volonté de Dieu? Non. Comment nous devons nous comporter? Est-ce que nous ne devons pas nous comporter de la sorte? Comprenez-moi très bien. Je ne dis pas que la situation n'existe pas. Je sais que cette maladie existe. Je sais qu'il y a des mesures de prévention que nous devons prendre. Comme d'habitude, la norme, il n'y a rien qui est non-sens. Les mesures de prévention, ou bien quand on dit mettre en quarantaine, ces choses sont dans la Bible. Ouvrez le livre de Lévite, le chapitre 13. Lévite 13. Lévite 13. 13, 12. Lévite. Lévite 13. Je lis à partir du verset 3. Священник осмотрит язву на коже тела, и если волосы на язве изменились в белые, то есть это просто конкретная ситуация, я просто показываю. Je montre seulement la situation ici. И язва оказывается углубленную в кожу тела его, то эта язва проказы. Священник, осмотрев его, объявит его нечистым. И дальше. А если на коже тела его пятно белое, то оно не окажется углубленным в кожу, и волосы на нем не изменились в белое, то священник, имеющего язву, должен заключить на 7 дней. Verset, Lévite. В 7-й день священник осмотрит его, и если язва останется в своем виде и не распространяется язва по коже, то священник должен заключить его на другие 7 дней. On dit, le sacrificateur examinait la plaie qui est sur la peau du corps. Si le poil de la plaie est devenu blanc et que la plaie paraissait plus profonde que la peau du corps, c'est une plaie de lèpre. Le sacrificateur qui aura fait l'examen déclarait cet homme impur. S'il y a sur la peau du corps une tache blanche qui ne paraisse pas plus profonde que la peau et que le poil ne se soit pas devenu blanc, le sacrificateur enfermera pendant 7 jours celui qui a la plaie. Amen. Amen. То есть эти меры предосторожности, Библия говорит нам, что благоразумный, он видит беду и обходит. Et ces mesures de prévention sont bonnes à prendre. La Bible déclare que la personne sage voit le problème et part de l'autre côté. Amen. Amen. То есть мы должны иметь мудрость. Et nous devons avoir la sagesse. И если у нас нет мудрости, попросим у Бога. Библия говорит об этом. Si nous n'avons pas la sagesse, la Bible nous dit de demander à Dieu. Правила гигиены никто их не отменял, ни Бог никто их не отменял. Personne n'a changé, n'a annulé les règles d'hygiène. Слава Богу. Gloire à Dieu. Сейчас заходим домой и моем руки. Слава Богу. Maintenant, si tu viens à la maison, tu laves la main. Gloire à Dieu. Видите? Vous voyez? Теперь не было несчастья. Maintenant, bon, comme on dit, la mauvaise situation a aidé. Maintenant, les gens lavent quand même les mains. Ну, я просто утрирую, но вы понимаете, что я хочу сказать? Vous comprenez qu'est-ce que je veux dire par là? То есть какие-то меры, которые приняты, эти меры, они честно, они нормальные меры. Il y a des mesures qui sont prises, ce sont des mesures normales. Но, конечно, из-за страха они идут, даже дальше из-за страха идут. Mais pour la peur, les gens le font parce qu'ils ont peur. С кем-то разговаривать так нельзя. Tu parles avec une personne comme ça, non, tu ne peux pas. Tu ne peux plus tendre la main. Mais dans le magasin, allez, on va. Au marché, pour aller, on peut aller. Mais l'argent que nous tenons tous les jours,
Скажите людям все, скиньте все, выкиньте все деньги. Et dites à tout le monde de jeter tout l'argent que vous avez. Вы понимаете, сейчас, конечно, есть люди, которые только карточка, теперь они уже даже деньги, то есть... Ici, il y a maintenant les gens, il y a Вы maintenant des gens понимаете, qui utilisent seulement des cartes. какой страх. Надо comprenez взять quelle тоже, est la как peur? называется этот, как... Антибактериальный и деньги, мыть тоже деньги. Et Знаете. il faut prendre aussi la solution antibactérienne pour laver également les monnaies, l'argent que nous avions. Как мне дочка показала вчера. Comme ma Посмотри, fille m'a montré видео. une vidéo, Один человек, он там так просто, то есть шутит. Une personne, Интервью в магазине, я думаю, что он шутит. Говорит, раньше я мыл все банан, все фрукты, там водой, теперь бананы, я буду мыть, теперь, как называется, avec l'eau de Javel, je vais utiliser l'eau de Javel. il disait qu'avant je lavais les fruits avec de l'eau, maintenant je vais utiliser l'eau de Javel pour nettoyer tout ça. Ну, я очень надеюсь, что это шутка. Et je pense que c'est une blague. Non, je veux bien croire que c'est une blague. Je veux bien croire que c'est une blague. Потому что это уже будет, ну, извините. Parce que ça serait déjà un peu plus que... ce qu'il Итак, faut. здесь Et voilà ici, написано, il est écrit что эти три отказались. et que ces trois ont refusé de se prosterner. Они сказали, Ils ont dit, это в стихе 16, et c'est dans le verset 17, нет нужды вам отвечать тебе на это. il n'y a pas de raison de vous répondre à cela. Потому что царь сказал, если вы не будете поклоняться, мы сейчас вас бросим в печь. Parce que le roi a dit, si vous n'allez pas vous prosterner, nous allons vous jeter dans la fournaise ardente. И прямо здесь мы вас бросим в печь. Et maintenant même, nous allons Et même они vous сказали, jeter. Ils ont dit, нет нужды. il n'y a pas de Мы besoin не pour хотим ça. больше ничего сказать. Nous ne voulons rien dire. Бог наш, которому мы служим, Notre Dieu que nous servons, силен спаси нас от печи. notre Dieu, il peut nous délivrer de la fournaise И от руки твоей, et царь. de ta main, ô roi. Бог, которому мы служим, он силен. Dieu Спасти. que nous servons est en force de nous délivrer. Послушайте, Écoutez-moi, Бог твой, ton Dieu которому ты служишь, que toi tu sers, он знает эту ситуацию. il connaît cette situation. Аминь. Amen. Бог твой, Ton Dieu которому ты служишь, que toi tu sers, это тот, который послал сына на эту землю. c'est celui qui a envoyé le Fils sur la terre. Сын его, умирая на кресте, Son Fils, quand il est mort sur la croix, в его крови есть достаточно силы для исцеления от всех болезней. dans son sang, il y a assez de puissance pour la guérison de toutes les maladies. Болезни, по идее, это только, так скажем, эти клетки или же эти, они просто видоизменяются, но они в корне, это те же самые корни. Et la maladie, ce sont les cellules qui ont changé de forme. En réalité, ils ont une forme de base la même. На кресте, Sur la croix, на кресте, sur la croix, на кресте. sur la croix, Иисус взял на себя все болезни и все немощи. Jésus a pris sur lui toutes les maladies et toutes les infirmités. Библия говорит нам La Bible nous déclare, в книге притчи, dans le livre de Proverbes, давайте мы с вами откроем. nous allons ouvrir avec vous Притчи, le livre de Proverbes, притча 24. Proverbe 24. Если в день бедствия ты оказался слабым, то бедна сила твоя. Le verset, 10. le verset 10. Si tu te montres faible au jour de la détresse, ta force n'est que faiblesse. Если в день бедствия Si au jour de la détresse, ты оказался слабым, tu te montres faible, то твоя сила, ta force, она бедная. То есть то, что ты называешь силой, Ça это veut на dire- самом деле бессилие. ce que tu appelles la force, c'est la faiblesse. Почему? Pourquoi? Потому что в день бедствия на самом деле должны проявляться резервы, которые у тебя есть. Parce que dans le jour de la détresse doit ressortir la réserve de force que tu possèdes.
Значи, когда какая-то ситуация происходит, Quand il y a une situation qui arrive, в каждом человеке en chacun d'entre nous, иногда выходит то, ты даже об этом сам даже не подозреваешь иногда. il y a quelque chose qui ressort que toi-même tu ne savais pas que tu avais cette chose-là. Я где-то месяц, 2 или 3 назад, я на Facebook видел, Ça fait peut-être 1 mois, 2 mois de cela que j'ai vu sur Facebook. наверное, многие видели, Peut-être beaucoup ont certainement vu. ребенок, он с мама шла с ребенком, и там были как эти, как называется, ямы, ну, которые на крышке железной, как называется, люк. Et certainement vous avez vu, il y avait un maman qui marchait avec son enfant. Il y avait les, comment on appelle ça, les trous qui sont sur la route. On appelle ça luc en russe, en français. Canalisation, oui. Les trous de canalisation. Métalliques en rond par-dessus. C'est comme les ports d'accès aux canalisations qui sont sur les routes, mais c'est fermé avec quelque chose de métallique. И получилось так, что мама шла, и ребенок наступила, и оно... Il s'est fait que quand maman marchait avec l'enfant et que l'enfant a marché sur cette protection métallique, и она как бы развернула так, и ребенок туда. et c'est ça renversé et l'enfant est rentré dans cette issue de canalisation. Это, ну, как кто-то снимает, как получилось, ну, надо было видеть эту маму. Il fallait voir cette maman. Такая не очень, но она как она этот люк железный. Обычно, дорогой муж, не помоги, этот люк тут отодвинь. Но она сразу упала, подняла, выкинула туда, за ребенка, вытащила ребенка. Et la réaction de la maman était de enlever cette protection métallique qui pèse. Elle a enlevé ça et puis elle a fait sortir l'enfant de cette issue de. В каждом из нас, Dans chacun d'entre nous, во время стресса, quand nous avons les во время какой-то stress, опасности, quand il y a des problèmes d'insécurité какая-то ситуация, et qu'une situation nous arrive, какой-то резерв, il y a une réserve который обычно выходит. qui se manifeste d'habitude. Но если в день бедствия Mais si dans le temps de détresse, ты оказался слабым, il s'est fait que tu t'es retrouvé faible, тогда извини, какие у тебя резервы были? dans ce cas, excuse-moi, c'est quoi les réserves que tu avais? Если в то время, когда приходит, вдруг ситуация неожиданно, что выходит. Et si en ce moment, quand il y a une situation, il y a quelque chose qui ressort, Но mais мы видим, что такая ситуация выходит, и у тебя ни резервов, ничего нету. Спрашивается, где вера твоя, где Бог, о котором ты говоришь, что Бог есть. Et quand il y a une certaine situation qui arrive et nous ne voyons pas la réserve qui se manifeste en toi, on se pose la question, tu parles de quel Dieu? Où est ton Dieu? Где вера, Où est ta foi? которая изгоняет страх? Qui fait fuir la peur? Где она? Elle est où? По идее, наша сила не должна проявляться только в день бедствия. Она должна постоянно быть. Но здесь взято, чтобы показать, что если даже в день бедствия у тебя ничего не было, тогда вопрос, что у тебя внутри? Какое христианство, о каком Боге ты говоришь, ты поешь? En principe, notre force doit se manifester pas juste au jour du détresse, elle doit se manifester de façon permanente. Ici, on a pris l'exemple pour dire que si le jour de la détresse, ta force ne s'est pas manifestée, finalement, de quel Dieu tu parles? Où est ta foi? В день бедствия. Au jour de la détresse, То есть, когда приходит беда, когда приходит трудность, какая-то ситуация, quand il arrive des situations, des difficultés, вопрос, la question, что говорит? qu'est-ce qu'il faut dire? Чем наполнено сердце, Ce qui a rempli le cœur, то и будет исходить на устах. c'est ce qui va sortir de la bouche. Амен. Amen. Чем сердце наполнено, то и будет на устах. Ce qui est rempli le cœur, c'est ce qui va sortir de la Если bouche. страх наполнено сердце, страх и будет на устах. Si la peur a rempli ton cœur, c'est la peur qui va sortir de ta И не bouche. говори мне, Et ne me dis не pas, перебеждай меня, что у меня внутри есть вера Божья. Только, пастор, знаешь, не говори мне так. ne me convainc pas en me disant que pasteur, à l'intérieur j'ai la foi de Dieu. Seulement la bouche, j'ai dit que j'ai peur. Потому что уста, они просто дают всем понять, что у тебя внутри. Parce que la bouche donne à tout le monde de comprendre ce qui est à l'intérieur de toi. До тех пор, пока ты не говоришь, никто не может знать, что внутри тебя. Jusqu'à ce que tu n'ouvres pas ta bouche, personne ne saura qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur de И toi. когда ты говоришь, Et quand tu parles, тогда обнаруживается, là on va maintenant découvrir что и чем наполнено твое сердце или твою внутренность. qu'est-ce qui est à l'intérieur et qu'est-ce qui remplit ton cœur. Святые, Les saints, эти три, ces ребята, trois,
jeunes gens. взял Le roi les a и pris, бросил их в печь. il les a jetés dans la fournaise. И прежде чем их бросил, он сказал людям, которые там готовили, он говорит, еще в 7 раз сильнее, как сказать, нужно разжечь. Растопить в 7 раз. Почему 7 раз? Не потому что 1 раз. Это выражение, которое означает, но максимум, сколько вы можете, это совершенство. То есть, насколько наша печь сможет выдержать, настолько и как раскалите. Avant de les jeter dans la fournaise ardente, le roi a demandé à des personnes qui étaient là responsables d'augmenter la puissance, l'intensité du feu au maximum. Поэтому 7 не потому что 1 раз больше нет. Voilà 7 как то есть царь просто выражение, это означает максимум. Et quand on dit 7, c'est juste une expression pour dire de mettre le feu au maximum que la fournaise pouvait résister. Настолько было горячее, что даже те люди, которые взяли троих наших, чтобы бросить их, даже они сами погибли, потому что огонь, то есть настолько было как печь раскаленная, что они сами погибли. Люди, которые приносили этих троих. Tellement que la fournaise était brûlante que les gens qui ont pris ces jeunes pour jeter dans la fournaise, eux-mêmes, ils étaient brûlés. Они погибли. Et ils sont décédés. Но когда бросили этих троих, Mais quand on a jeté ces trois, потом царь après le roi, смотрит, il regarde он в недоумении. et il ne comprend pas ce qui se passe. Он говорит, мы же не троих ли мы туда кинули? Il dit quoi? Nous, on n'a pas jeté trois dans la fournaise? И кинули их туда On les a jetés là-bas. связанными руками. Ils avaient des mains liées. Можно подумать, что если развязаны, они там что-нибудь сделают. Et on peut même penser s'ils avaient les mains déliées, ils pouvaient faire quelque chose То есть là-bas. это для больше устрашения, что они точно вы ничего не сделаете, вы там точно погибнете. Et on les a liés pour leur dire que vous ne pouvez rien faire, vous allez mourir dans la fournaise. Бросили туда. On les a jetés là-bas. Но их увидели туда не связанными, развязанными. On les a vus là-bas, pas avec les mains liées, mais les mains déliées. И царь увидел, и царь в шоке. Царь увидел, Le и roi a царь в vu шоке. et le roi était dans le choc. Était choqué. Почему? Pourquoi? Потом говорит, ну как, мы же вроде как троих бросили туда. Il dit, mais nous avons jeté trois là-bas. Но почему я вижу 4 их теперь? Pourquoi nous voyons qu'ils sont comme quatre? Это стих 25. C'est le verset 25. Даниил 3, стих 25 написано. На это он сказал, то есть царь, я вижу 4 мужей, не связанных, ходящих среди огня, и нет им вреда, и вид 4 подобен Сыну Божию. Il dit, Amen. ces trois que j'ai jetés, je vois un quatrième qui marche avec eux, qui est comme le Fils de l'homme. Послушай, Écoutez-moi. конечно, молиться будем, Господи, помоги нам, сохрани нас. В это время, когда есть коронавирус везде, вот, вытащи нас из этого мира, спрячь нас в какую-то планету, где там нету его, и потом вернемся. Да нету. Бог готов быть 4 в этом огне, сейчас, здесь, когда коронавирус, он свирепствует. Бог готов быть 4, который защищает, помогает и укрепляет тебя. Et bien sûr, ça aurait été une bonne chose dans ce genre de situation comme le coronavirus, de dire au Seigneur, enlève-nous de ce monde, amène-nous dans une planète par la maladie. Mais Dieu veut être le 4e qui va être avec vous pour vous aider dans ce coronavirus. Есть бросили троих. On a jeté 3. Царь увидел 4 их. Mais le roi a vu 4. Есть 4. Il y a le 4e. Есть 4. Il y a le Есть 4e. 4. Il y a le Это 4e. Иисус Христос. C'est Jésus-Christ. Это Сын C'est Божий, le Fils de который Dieu. горой стоит за тебя. Et qui te dit, Который горой стоит с тобою. qui marche avec Он toi. говорит тебе, Il te dit, не бойся, n'aie pas я peur. с тобою. Je suis Не avec toi. страшись, N'aie pas я crainte. сохраню тебя. Je vais te Я помогу protéger. тебе. Je vais Я буду t'aider. вести тебя Je vais te faire marcher. на пути, по которому тебе идти. Je vais te montrer le chemin par lequel partir. Итак, Et voilà. есть 4 личность. Il est la 4e personnalité. Бросили троих, On a jeté 3. увидели 4. On a vu 4. Потом, когда он попросили, вытащите их, quand- он не сказал им, выходите. Quand il les a fait demander de sortir, il a dit sortez. Вышли 3. Il y a 3 qui sont sortis. Аллилуйя! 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 Alléluia. Christos. Il y a Jésus-Christ. Есть Иисус Христос. Il y a Jésus-Christ. Есть Иисус Христос. Il y a Jésus-Christ. Есть Иисус Христос, Il y a Jésus-Christ который с нами в это время и сейчас. qui est avec nous en ce moment.
Yes Isus Hristos, Il y a Jésus который с тобою qui est avec toi в это время и en ce temps сейчас. et maintenant. Есть кровь Христа. Il y a le И sang мы de Christ. знаем, как верующие, Et nous savons comme что мы chrétiens можем в этой ситуации, в это время que nous pouvons dans cette situation, en ce призывать temps, кровь Христа на нашу жизнь. appeler le sang de Мазать Christ sur notre косяки vie своих домов. et mettre sur Мазать les косяки нашей церкви. et mettre sur les Мазать portes косяки нашего города. de notre И ville провозглашать, et déclarer что ты que toi, пройдешь мимо. que tu Ты не passeras à côté, войдешь в мой tu ne дом. rentres pas dans ma maison. Имей правильное исповедание. Tu dois avoir la bonne déclaration. Имей правильные слова. Tu dois avoir les bonnes paroles. Имей слова веры в Tu устах dois твоих. avoir les paroles de foi dans В ta день bouche. бедствия. Le jour de la Где твоя détresse, сила? où est ta force? В день бедствия. Le jour de la Где твое détresse, исповедание? où est ta В день déclaration? бедствия. Le jour de la Как ты себя détresse, ведешь? comment tu vas te И comporter? после этого Et après не cela, приходи, говори, мне кажется, что пройдет. Пастор, я такой верующий, сильный веру. Где вера проявляется сейчас? il ne vient pas me dire qu'après que cela est passé, que parce que je suis ce genre de chrétien. Non, la foi doit se manifester maintenant. Вера сейчас проявляется. C'est maintenant que se manifeste Каждый la foi. запоет после того, как египтяне умерли уже. Chacun peut danser et chanter quand les chiens sont déjà morts. Поэтому египтяне. Les Égyptiens sont déjà morts. Поэтому, когда Марьям танцевала и пела свою песню, после того, как они перешли море, и когда она увидела египтян мертвыми на берегу, Et voilà pourquoi quand Mariam chantait ces chantants, quand ils ont passé au travers de la mer et ils ont vu que les Égyptiens étaient déjà morts, песня хорошая, et c'était une bonne chanson. сильная песня, Une chanson puissante, потрясающая, une chanson такие merveilleuse. куплеты мощнейшие. C'est des couplets puissants, Только не на той стороне. pas de l'autre côté. Только не на той стороне. C'est pas dans le bon côté qu'elle chantait ces chants. Каждый запоет, когда египтяне мертвые перед тобой. Et tout le monde va avoir une chanson quand il va voir les Égyptiens qui sont morts. Марьям, devant пожалуйста, lui. эту песню пой там, когда еще египтяне не погибли. Mariam, il fallait chanter cette chanson quand c'était de l'autre côté, quand les Égyptiens n'étaient pas encore morts. Амин. Amen. Марьям, пой эту песню там, Mariam, chante cette chanson на là-bas, другой берег, dans l'autre côté de на la другой rive, стороне. dans l'autre côté. Пой там. Chante là-bas. Поэтому, дорогая церковь, Voilà pourquoi, chère Église, мы живем в такое время, nous vivons dans ce temps, когда Навуходоносор, quand Nabucodonosor, когда этот страшилище, et quand celui qui fait peur, когда интернет, quand l'Internet, и те силы, которые хотят сейчас, вы увидите через какое-то время, все СМИ начнут говорить о решении. et vous allez voir qu'après un certain temps, tout le monde va commencer à parler de То есть la décision. пройдет этот момент, On va passer ce moment, страх, все, là où il y a la crainte, все la peur, устрашились. et tout le monde a eu peur. Во многих странах, Dans beaucoup de pays, я вам говорю некоторые вещи, даже которые мы даже не думаем, на многих странах, je vous dis des choses que vous ne pensez même pas. обычно, Dans d'autres pays, souvent, зима, потом, после зимы, après весна, потом l'hiver, лето, в этот период обычно cette période, всегда готовятся манифестации против власти. il se prépare toujours des manifestations Зимой contre маленькая les в основном gouvernements. против власти. Во Франции, Contre les допустим, gouvernements. En France, каждое par лето, exemple, как начинается chaque лето, été, en France, quand у ça них commence, как заположенного. il y a toujours des grèves. C'est comme si c'est comme ça se passe Поэтому chez eux. некоторым правителям даже сейчас выгодно отменить все, что можно отменить. Voilà pourquoi pour certains gouvernements, maintenant, c'est То есть avantageux каждый- pour eux d'annuler tout ce qu'il faut Через annuler. призму этой ситуации решает, то есть каждый решает свои вопросы. Au travers du prisme de cette situation, chacun résout ses problèmes. Есть много, тут много всего. Et il y a beaucoup de choses ici. Некоторые выборы отодвигаются. Какие выборы? Вы что? Коронавирус. Il y a d'autres élections qui sont repoussées. Quelle élection? Nous avons le coronavirus ici. И вопросы решаются так. То есть Et les кто что. questions se résolvent de cette façon. И будет время, Il y aura un temps. когда потом все Et quand tout le monde начнут говорить, что есть решение. commencera à dire qu'il y a une Я убежден. réponse. Je suis convaincu. Решение уже есть. Il y a déjà la réponse. Просто нужно потянуть, потому что некоторые вопросы нужно еще, как, дорешать некоторые вопросы. C'est juste qu'il faut tirer le temps parce qu'il faut résoudre certains Потом problèmes. нам скажут, что решение есть. Après, on va nous dire qu'ils ont eu la réponse. Но Mais- это то, что мир ждет. Mais c'est ce que le monde attend. Но ты, как верующий, Toi, comme у тебя chrétien, уже решение есть. tu as déjà la solution. Крест. C'est la croix. Можно сказать аминь. У тебя Est-ce que je решение уже peux есть. entendre un У amen? Tu as тебя déjà une уже solution. решение есть. Toi, tu as Где? déjà une solution. Elle est où? Вот. Elle est là. Решение есть у тебя уже. La solution est là. Tu en as.
У тебя уже решение есть. Tu as Крест. déjà la solution, la croix. У тебя есть решение. Tu as déjà la solution, Крест. la croix. У тебя есть решение Tu as уже. déjà la solution, Крест. la croix. Крест. La croix. Крест. La croix, Твое решение. c'est ta solution. Крест. La Твое croix, решение. c'est ta solution. И не ходи в страхе. Et ne marche Не pas dans la живи peur. в Et мучении. ne vis pas dans la panique. Ибо ты принял не духа страха. Parce que tu n'as pas reçu l'esprit de peur. Мы приняли не духа страха. Nous n'avons pas reçu l'esprit de crainte. Мы приняли духа усыновления. Nous avons reçu l'esprit приняли духа d'adoption, жизни. l'esprit de vie. Иисус есть жизнь. Jésus est la vie. Иисус есть жизнь. Jésus est la vie. Иисус есть жизнь. Jésus est la vie. Иисус есть жизнь. Jésus est Поэтому, la vie. дорогие святые, Voilà pourquoi, chers saints, отодвинем страх. repousse la crainte, la peur. Не питайся всем, что тебе интернет накладывает на твой стол. Ne te nourris pas de ce que l'Internet te met sur ta table. Меню на каждый день. Ton menu de tous les jours, c'est la Bible. И самое важное, Et ce qui est de plus important, самое ce qui важное, est de plus important, бесплатно. c'est gratuit. Даже чаевые давать никому не надо. Tu n'as pas besoin de donner des chips. Все, ангелы чипсы не берут. Là, les anges ne prennent pas les pourboires. Амен. Amen. Пожалуйста, вникай в этом. Je vous en prie, Открывай. rentrez, ouvrez, Открываешь. ouvrez, Открываешь. Ouvrez. Открываешь. Ouvrez. И открываешь, что ищу. et ouvrez, et je recherche. Открываю, хожу по On ouvre, квартире. on ouvre, je cherche. Открываю, J'ouvre. открываю. J'ouvre, Открываю. j'ouvre. И Et написано здесь. il est écrit ici. Господь, ты прибежище мое и защита моя. Seigneur, tu es mon protecteur. Le psaume, je crois 91, je te savais. Psaume Non, 191. 91, 91, verset 2. le verset 2. Ты прибежище мое и защита моя. Бог мой, на которого я уповаю. Je dis à Yahweh, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Ты избавишь меня от сети ловца и от гибельной язвы. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseur et de la peste fou. И не только меня одного, Pas juste moi и моего сына, et mon fils и мою дочь, et ma fille и моих братьев, et mes frères мои родственники, et mes parents ну и там и пастора. et là-bas ici et le pasteur. Аминь. Ладно. Перьями твоими ты осенишь меня, Il te couvrait de ses ailes и под крыльями твоими я буду безопасен. et sous ses plumes tu trouveras un refuge. Щит и ограждение – это твоя истина для меня. Это щит и ограждение мое. Вот истина твоя. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Я не убоюсь ужасов ночи. Tu n'aurais à craindre ni les terreurs de la nuit, Стрелы, летящие днем. ni la flèche qui vole pendant le jour. Даже если рядом со мной кто-то закашляет, Même si à côté de moi il y a quelqu'un qui tousse, не убоюсь. je n'aurai pas peur. Язвы, ходящие во мраке, Ni la peste qui marche dans les ténèbres, заразы, в том числе коронавируса, ni les contagions en même temps et le coronavirus опустошающие в полдень. qui ravage en plein midi. Это то, что это вот меню, вот питание твое. C'est ça le menu, c'est ça ta nourriture. И ты ходишь, Et tu ты marches, просто это tu провозглашаешь. déclares cela. Ты говоришь, я дитя Tu Божье. dis que je suis l'enfant Я de Dieu. имею силу Бога. J'ai la puissance Господь, de в это Dieu. время, Seigneur, en в это ce temps, время, en ce когда temps, все боятся, quand tout le monde a дай peur, твоему служителю с дерзновением делиться любви твоей. donne le courage à ton serviteur de partager ton Дай мне amour. дерзновение говорить о тебе. Donne-moi le courage de parler de toi. Для нас, верующих, Pour nous, les сейчас chrétiens, это возможности для проповеди Евангелия. Maintenant, c'est la possibilité de la У prédication de тебя есть l'évangile. возможность, чтобы кому-то говорить о Боге. Tu as la possibilité de Послушай, parler на à quelqu'un сегодня de Dieu. масок. Мои руки даже уже от Джавеля можно. Но все Он. Tu peux dire, tu peux laver les mains même avec l'eau de Javel, mais tout dépend de Dieu. И Он тебе не скажет нет. Он, Et il ne te dira jamais non. oui, oui, oui. Mais Dieu, oui, oui, oui. Есть.
Возможно, ты ему длинную проповедь не скажешь, дай ему хоть помыслить, что есть Бог. Peut-être tu ne lui diras pas une grande prédication, mais donne-lui une idée qu'il y a Dieu qui est. А если он заболел, Et s'il est malade, что делать? qu'est-ce qu'il faut faire? Молись за него. Prie pour lui. Во имя Иисуса Христа я Au nom de провозглашаю Jésus-Christ, исцеление для je тебя. déclare la guérison pour toi. Аминь. Amen. Верующие, давайте Chrétien. поменяем свое мышление. Changeons notre manière de voir les choses. Будем теми, которые не поклоняются этому истукану. Nous serons ceux qui ne se prosternent pas devant cette statue. Мы будем молиться. Nous allons prier. Мы будем молиться и провозглашать, Nous allons prier et что déclarer победа есть в Господе. que la victoire Мы se будем trouve au защита Seigneur. Божья на каждом из нас. Nous disons la protection de Dieu sur Чтобы chacun эта d'entre зараза nous. прошла мимо наших домов, мимо нашей церкви, мимо наших близких. Et que cette maladie passe au travers, à côté de notre maison, de nos enfants Ты et de имеешь nos membres. силу. Tu as la puissance. Ты имеешь власть. Tu as le pouvoir. Я имею силу. J'ai la Я puissance. имею власть. J'ai le И этот pouvoir. царь потом сказал в конце. Et le roi a dit Он par la потом suite à la издал fin, понятно, он говорит, теперь с il этого a дня, changé le décret. если кто-нибудь пикнет по поводу Бога этих ребят, Et maintenant, s'il y a quelqu'un qui parle contre le Dieu de ces gens, со мной будет иметь дело. il va avoir des problèmes avec Это moi. усиленный перевод Приска. Bon, ça c'est une traduction renforcée de Prisque. Послушай, Écoutez-moi. послушай, верующий. Écoutez-moi, chrétien. Ходи с поднятой головой. Marche avec une tête haute. В это время En люди ce должны temps, видеть себя как-то другой. ты Les какой-то gens doivent другой. voir comme si tu es différent. Почему ты наполнен страхом? Pourquoi tu es rempli de la Сейчас, peur? если ты ведешь себя по-другому, они сами тебя спросят. Даже тебе не надо будет объяснять. Они тебе, что с тобой, ты как-то, что ты... Успокойтесь. Maintenant, si tu ne te comportes pas comme les autres, et eux-mêmes vont te poser la question, mais pourquoi pas comme les autres? C'est la possibilité de l'évangélisation. Amen. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous ensemble. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Дорогие святые, Chers saints, есть Бог. il y a Dieu. Есть Бог. Il y a Dieu. Есть Бог. Il y a И Dieu. Богу все возможно. Dieu, tout est possible. Богу все возможно. Tout est possible à Dieu. Богу все возможно. Tout est possible И à Dieu. провозглашай, я не за болезнью. Nous déclarons que je ne veux pas Я être malade. здоров. Мои Je suis дети en здоровые. santé. Mes enfants sont en santé. Мы не захватим, то есть эта зараза пройдет мимо нас. Cette maladie passera à côté de nous. И я не позволю, чтобы мною именно руководил интернет. Et je ne permets pas que je sois dirigé, influencé par l'Internet. Вот пища. Voilà la Вот nourriture. пища. Voilà la Вот nourriture. пища. Voilà la Вот nourriture. пища. Voici la Вот nourriture. пища. Voilà la nourriture. Кушай. Mange. Качай мускулы духовные. Tu dois, Качай свою muscler веру. tes muscles Наполняй spirituels. внутреннюю свою Remplis l'intérieur. этим словом. Avec cette parole. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Пусть Бог нас благословит. Que le Seigneur nous bénisse. Аллилуйя. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.